Здравствуйте, меня зовут София Павловна Храпунова. Мне 10 лет, учусь в 4 классе, люблю свою кошку, увлекаюсь актерским искусством, хочу стать зоологом. Я хочу рассказать вам стихотворение Александра Сергеевича Пушкина «Лукоморье». В лукоморье дуб зеленый, золотая цепь на дубе том, и днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Направо идет, песни заводит, налево сказки говорит, там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит, там на неведомых дорожках следы неведомых зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей.